Да не надо это, чё, я ж найду как-нибудь. Я так, если на скидку вдруг, знаешь. Уже не поедем за Волжье, судя по всему. Это он тебя въехал? Да, блядь. Ты не смотрел, что ли? Ты, блядь, дурак. Ух ты, блядь. А с чего? Что случилось, Зай? Что-то у него заклинило. «45 минут только музыки». В общем, отличные 45 минут впереди. Скоро стартуем нон-стоп. Всем класс. О, нихуя у него нокаут, нахуй, сразу. Блядь, надо разнять их, нахуй.